Да нет, у него заклинили тормоза. Да успокойся. Он увидит остановку. Вон поезд едет уже. Экстренное торможение. Тормози. Не успеет. Отъезжай. Ну туда вон подъезжай. Миша! Миша! Спокойно, Алена, все нормально. Тихо, тихо, Люк. Я не знаю, сколько ты делаешь. Блядь! Мне опять нужны твои слова, только кажется они слишком дальними. Наши чувства стали навсегда виртуальными, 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 Вот она. Внимание, снижайте скорость. Блять, что он делает? Дебил, блять, ебаный нахуй, на нахуй. Я вижу. Я скажу, что нам еще повезло. Да. Господи!
сука.